Божьи законы, они непреложны. Божьи законы менять невозможно. Божьи законы нельзя избежать. О, пусть запомнит любая душа, то, что посеяно, нужно жать. Божьи законы строги, этот один из многих. Сеешь зерно и пожнешь пшеницу. Сеешь одно, а пожнешь старицей. Сеешь под солнце и сеешь под дождь. Дни пролетят, обязательно жнешь. И не за сеянием жатва сразу. Если бы все было видно взгляду, то, что посеяно, всходит, растет. Осенью ты получаешь плод. Сеешь руками, устами, сердцем. Важно, какое бросаешь ты семя. Те же законы и тот же успех. Похоть зачавшая рождает грех. Сеешь тщеславие, гордость на жатву. Скупость посеешь, жать будешь жадность. Помнишь, ты злое сеял вчера. Завтра при жатве не жди добра. Сеешь небрежно, сеешь беспечно, сеешь бездумно, сеешь поспешно. Сеешь, а семя не пропадет. Ты забываешь, что жатва придет. С Божьим законом нельзя не мириться. Мало посеял, а жать старицей. Лучше бы этого не забывать. То, что мы сеем, придется сажать.